Горилла был слепым уже 17 лет. Женщина, которая вырастила его с младенчества, уехала 10 лет назад и больше не возвращалась. Но когда она наконец появилась снова, произошло нечто удивительное. Телефонный звонок раздался в 3 часа ночи. Сара Чин резко проснулась в своей квартире в Куала-Лумпуре и увидела на экране незнакомый международный номер. «Сара, это Джеймс из зоопарка Риверсайд». Сердце женщины замерло. Она не слышала этот голос уже 10 лет. «Он жив?» — спросила она дрожащим голосом. «Да, но с ним все плохо. Он перестал общаться, сидит один целыми днями. Ветеринары не находят никаких болезней. Сара, мне кажется, он все еще ждет тебя». Речь шла о Камау, горилле, которую Сара вырастила собственными руками. Когда-то, много лет назад, в зоопарк привезли 3-месячного осиротевшего детеныша. Его мать убили браконьеры. Молодая сотрудница Сара стала для малыша всем миром. Она кормила его из бутылочки, учила лазать, играть и доверять людям. Каждое утро она подходила к нему со словами: «Камау, пора завтракать». А еще у нее был особый сигнал – 2 быстрых щелчка языком. Первые 5 лет жизни Камау были счастливыми. Но однажды произошел несчастный случай. Во время работ в вольере неисправное оборудование ранило гориллу. Врачи спасли ему жизнь, но зрение вернуть не смогли. Сара месяцами искала лечение, обращалась к специалистам, пробовала все возможное. Безрезультатно. Камау навсегда ослеп. В тот день, когда диагноз стал окончательным, она сидела рядом с ним всю ночь и повторяла: «Я рядом, я тебя не оставлю». Но спустя полгода ей предложили работу в Малайзии, повышение, хорошую зарплату и возможность помогать редким животным по всему миру. Она убедила себя, что Камау справится без нее. Прощаясь, Сара сделала свои привычные 2 щелчка языком. Камау повернул голову на звук. После этого она ушла. Прошло 10 лет. Теперь Сара стояла у входа в тот самый зоопарк. Она боялась увидеть гориллу снова. Боялась, что он ее не вспомнит. Когда ее привели к вольеру, она увидела огромного серебристоспинного самца весом почти 180 килограммов. Но несмотря на внушительный вид, Камау выглядел одиноким и потерянным. С разрешения сотрудников Сара вошла в вольер. Горилла сидел к ней спиной. Она не знала, что сказать. И тогда вспомнила их старый утренний ритуал. Набрав воздуха в грудь, Сара произнесла: «Камау, пора завтракать». Несколько секунд ничего не происходило. Потом плечи гориллы дрогнули. Он медленно повернул голову. Слепые глаза не могли ее увидеть, но он услышал голос. Внезапно Камау издал тихий высокий звук, такой же, каким пользовался еще детенышем, когда искал защиту. Сотрудники зоопарка были потрясены. «Взрослые самцы не издают таких звуков», – прошептал один из них. По щекам Сары потекли слезы. «Это я, малыш. Я вернулась». Камау мгновенно поднялся на ноги и уверенно направился к ней. Словно расстояние и 10 лет разлуки никогда не существовало. Остановившись рядом, он прислушался. Тогда Сара сделала 2 знакомых щелчка языком. И случилось невероятно. Камау попытался повторить этот звук. Не идеально, по-своему по-горилье, но совершенно узнаваемо. Все присутствующие замерли. Оказалось, что он запомнил ее сигнал и хранил его в памяти 10 лет. Сара опустилась на колени. Огромная горилла осторожно подняла руки и прикоснулась к ее лицу. Его сильные пальцы бережно ощупывали лоб, щеки, нос, губы. Затем он задержался на ее глазах. Сара вдруг поняла, он пытался увидеть ее руками. Потом Камау коснулся собственных слепых глаз и снова ее глаз. Словно хотел сказать: «Я больше не вижу, но я помню тебя». Не сдерживая слез, Сара прошептала: «Прости меня, прости, что я ушла». В ответ горилла издал глубокий урчащий звук, тот самый, который раньше означал спокойствие и счастье. После этого он осторожно прислонился лбом к ее лбу. Так они стояли долгое время, женщина и горилла, пережившие слепоту, расстояние и 10 лет разлуки. Через 3 месяца Сара вернулась в зоопарк уже не как гостья, а как старший смотритель горилл. С тех пор Камау изменился.
Он снова начал общаться с другими животными, больше двигаться и проявлять интерес к жизни. Но самое трогательное происходило каждое утро. Сара говорила: «Камау, пора завтракать». А в ответ слышала его версию 2 знакомых щелчков, сигнал, который он хранил в памяти целое десятилетие. Он ждал ее 10 лет. И, наконец, ожидание закончилось.